Видишь, кривой. Контейнер для ютуба. А мне за это заплатят? Тебе? Да. Ну там вот накапало $1.60, все твои. Красочка, смотри, льется, мы ее вот так льем. Так больше никто не умеет. На видео, слышишь, можешь даже пускай он скажет. Стеснительно. Не, я не буду говорить ничего. Да, я скажу. А сейчас мы начали разборку внутренних частей. Получается, это корпус испарителя кондиционера. Вот можете обратить внимание, он сейчас в таком состоянии находится. Скажем так, есть пыль и так далее, грязь. Мы его полностью разбираем. Вот его часть, также внутренности, видите, да, что они грязные. Полностью разбирается, чистится детально. И вот сейчас могу вам показать уже, скажем так, готовый результат. После очистки обязательно проклеивается виброизоляцией. То есть, соответственно, чтобы не было скрипов, также проклеивается это ППУ. И уже, соответственно, готовый результат у нас такой чистый, опрятный, красивый, чтобы было везде все четко. Аня, смотри. Прикинь, я думал, она моргает, когда я говорю. Я думал, типа, она это реагирует на. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I До металла ее сказал. and all the shit you Потому что do. пластик Well, должен I'ma быть. make hella sure that I don't become you. I have no regrets held out of my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own.
бейсболки целые. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems. Ты это тоже снимай, того ублюдка тоже сними. Нет, скажи, что надо. Это самый конченый. Интересный контент. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never run. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want.